это, кстати, смотри, что здесь. Веселая так-то. Так ее тут много. Нифига себе. Не, ну разрыве тут уже хрен заедешь. На самом деле. Ну чё ты? А? Нихера себе! Прикольные места тут, да? В смысле? Да ладно. У меня погнут, но не так сильно. У меня вот так чуть-чуть он ушел. Хуя себе, ты сильно погнул, Володя. Я тебе про это и говорю, ты еще погнул.
Да ну нафиг. Разгон больше, что ли? Что надо? Почти. Стой. Она тут идет под землей, смотри, слышь? Отсюда спускаешься и туда поднимаешься. Там холмики прикольные. Чё так? Чё за прикол? Откуда достал, там ничего не могу поговорить. Шейкер какой-нибудь. Нихера, Володь, блядь! Ебаный бензин текет. Охренеть. Бенз текет. Я не понимаю. Вообще текет. Все понял, вот сюда вот надо. Давай, держу. Я тебе говорю, у тебя ветка воткнула. Помыли двигатель. Все, подожди, пускай это. А текло-то знатно. Там бенз хоть есть у меня? Да, вроде есть. Доктор Зью? Здрасте. Я угораю вообще просто. Ох, нормально. Так, ну что, едем? Тут без очков нефиг делать. О. Ветки! У тебя ветки!
Вот если только вот так вот. По диагонали, Володь, слышь? А? Еще. Вот, все. Ты встаешь? Зачем встаешь, Володь? Сидя. Давай еще разок. Еще разочек давай. Ты не вставай.
Ты ударился об дерево? Да, это норм. Ничего не болит? Не, рука соскользнула. И там что-то песок. Поехали туда, сгоняем. Слышь, тут что-то взрывали, что ли? Походу, да? Похоже реально на взрыв. Похоже на взрыв, да? Да. Причем такой, но не слабенький. Саперы работали. Ну могли, да, кстати. Вот это прикол. И как оно отвалилось. Огонь. Пара отвалилась.